Друзья, лайфхак для вот таких замечательных владельцев авто BYD Song Plus и не только, и для других BYD. Вот сюда на Алиэкспресс у нас продается резиночка уплотнительная, чтобы сюда болото, грязь, ничего не залетало и при мойке машины здесь тоже было сухо. Э, та резиночка, что продается за 650 гривен на AliExpress, она клеится вот в это место. Но здесь я нашел кращий вариант. Это гаражная резиночка, которая все служит уже можно сказать, пивроку и ничего не маю, и она больше герметичнее, бо та, что продается на Али, она все равно сюда пропускает болото грязь, и 650 гривен стоит, вот эта стоит э, метр где-то 50 гривен, 50 гривен на две стороны, на два порта. Сейчас я вам покажу всю резиночку. <coughs> вот она, это именно строительная, будивельная для дверей, и уже проверено нами, польская резиночка, стоит где-то в районе 50 гривен за метр. Если видите, буква П. Это э, с торца, если ее глянуть, это Пешка, Вот английская П. 9 на 5,5. И, так уж она у нас наклеена с этой стороны. Любой, любой будильный магазин. Вот я цей порт вообще уже не открывал, не знаю, месяца два. Ось по бокам болото такое налипло, пилюка, Але здесь все чисто повністю. Ось вона, ця резиночка м'яка така, чим вона подобається, вона дуже така, як Так що Пользуйтесь лайфхаком, не надо вам витрачати 650 гривень. буквально 50 гривень, метр, і ви собі все это наклеїли.